Объект номер 773С. Кристаллическая чума. Гриф особо опасна. Аномалия распространяется с дыханием зараженного. Первый симптом – сладкий привкус во рту. Последний – легкие, превращающиеся в хрусталь. Вот 3 правила карантина. Правило первое. Полная изоляция органов дыхания. Респиратор не поможет, только противохимическая защита. Правило второе. После контакта карантин 40 суток. Аномалия имеет инкубационный период до 30 дней. Правило третье. Очаг заражения подлежит полному выжиганию. Кристаллы распадаются только при 1200 градусах Цельсия. Агент Петров, 1967 год, особый архив.